Сегодня в Доме спорта на Центральном стадионе спортивная школа номер 1 провела свои первые тренировки в обновленных помещениях. Здесь произошла полная реконструкция, ремонт стен и потолков, замена старого покрытия, обновление трибун и переоборудование. Открытие ждали долго, но ожидания оправдались. Подробнее Дарья Вологжанина. Ковры перевезли с МЧС для тренировочного процесса отделения гимнастики. Когда они будут сюда заходить, согласно расписанию, ковры расстилаются. Когда заходит волейбол, ставится сетка. Многофункционально все. Новое все от пола до потолка. Дом спорта на Центральном стадионе не узнать. Сегодня сюда после долгого ожидания вернулась спортивная школа номер 1. Первыми опробовать спортивный зал удалось девчонкам-волейболисткам, у которых сегодня состоялась тренировка в обновленных стенах. Виталий Савилов, министр спорта, пришел посмотреть на первое занятие и оценить проделанную работу. Я удовлетворен ремонтом. Ремонт получился хороший. Я думаю, что родители уже с детьми оценили, уже есть позитивная обратная связь от них. Собственно, еще хороший позитивный факт, что мы в целом уложили в сроки, которые, в том числе, я обещал родителям и спортшколам. Здесь фактически был капитальный ремонт всего этого здания, были обновлены полностью и стены, и полы, и все абсолютно, фактически мы получили новый объект. Плюс, естественно, была заменена паркетная доска, какое-то оборудование. В общем, постарались по максимуму сделать из этого, обновить этот объект, чтобы он прослужил еще многие-многие годы. Нам это удалось, я считаю. В конце 2019 года спортивная школа была вынуждена покинуть стадион. 1,5 года воспитанники занимались на сторонней территории в учебном центре МЧС и спортивной школе номер 2 в лесозаводе. За это время Дом спорта преобразился. Здесь не только новый ремонт, но и новое оборудование. Все по федеральному стандарту спортивной подготовки. В нашей школе 3 отделения – это художественная гимнастика, легкая атлетика и волейбол. Для гимнастики у нас отремонтирован новый зал для занятий хореографией. Легкая атлетика у нас на западной трибуне манеж. Плюс легкая атлетика также выходит заниматься на улицу, на спортивное ядро, на легкоатлетические дорожки. Новому ремонту рады не только сотрудники спортивной школы, но и родители. Отмечают, что у детей теперь появится дополнительная мотивация для занятия спортом, ведь приходить на новый стадион приятнее вдвойне. Анна Никитина сегодня привела своего сына на тренировку по легкой атлетике. Первое, что привлекло их внимание, это, конечно же, новые большие легкоатлетические дорожки. Здесь очень красиво, свежий ремонт. Мы очень ждали открытия этого стадиона. Мы ходим на секцию всего год. Но этот год мы были в ожидании, когда мы вернемся сюда, в красивый новый стадион. Центр города – это удобная транспортная развязка. Здесь парковка есть. Да, здесь намного удобнее, чем по разным районам города мы носились. Сегодня главными инспекторами на стадионе были юные спортсмены. Все это для них. Легкоатлет Федя по секрету с нами поделился, что здесь ему нравится больше, чем на других тренировочных площадках. Легкая атлетика, там можно бегать кругами. Посмотрела уже? Да. Как? Поделись впечатлениями. Не знаю, круто. Мне нравится. Самое глобальное открытие впереди – самого стадиона. Сейчас идет его приемка и переоформление документов. Как отмечает министр спорта, на этой неделе будет объявлена дата, когда стадион начнет функционировать в полном объеме. Дарья Вологжанина, Алексей Паршуков, телеканал Юрган.